Сегодня говорим о лиге, о всех вкладках пройдемся. Главные квесты, награды, турнир, список лидеров. Также я обратно прикреплю ссылочку под это видео, где вы можете четко посмотреть и понять про все про очки активности. Все дополнительные плюшечки мы с вами пройдемся по сайту, посмотрим, что за что отвечает. Параллельно я вам расскажу от себя, какие нюансы, на что нужно обратить внимание. По вашим многочисленным заявочкам как раз этот видос мы и делаем. Все про лиги, поехали. Пока мы не начали, подписывайся, ставь лайкос, задавай комментарий, буду очень признателен. Обнял. Главная страница лиги выглядит таким образом. Это ваше название лиги, количество игроков, 100 из 100, среднее количество участников, девиз лиги, куда вы можете и важную информацию, в данном случае очень важная информация у нас в дивизии указана, Снизу две кнопочки. Это первое участники. Каждого вы можете посмотреть фанаты, кубки, активность, звание. Также вы можете по фильтру смотреть очки активности от высшего к меньшему. Дальше, если правый кубок вы нажимаете, вы переходите в достижения. Достижения вы можете вот так листать налево. Э, всех очень куча, много. А также то, что вы видите на экране. Это дата создания, суммарные общие лихи. Количество целей, высочайшая активность, дальше общее количество квестов и победы в турнире у нас 20 побед на сегодняшний день есть. Сверху у нас шестеренка это редактировать лигу, управлять заявками. Если вы являетесь администратором либо владелец, принимать участников, рассмировать, сообщите нарушение. Снизу еще одна серенькая кнопочка. Это поделиться. Вот так красиво получается. У вас все подбирается максимально четко. Все красивые иконочки. Все какие вы тут суперские чемпионы. И это можно вкладочкой поделиться в соцсетях. Либо со своими друзьями и так далее тоже пользуйтесь. Но если брать вот именно главную страницу, основную, это самая важная информация, это логотип, никнейм вашей лиги, для того, чтобы вас можно было найти, либо кому-то дать. Также вы можете, если хотите кого-то пригласить, можно вот так нажать, поделиться лигой и кому-то отправить это сообщение сразу, тоже очень удобно сделано. Погнали к квестам. Квесты завершаются всеми участниками вашей лиги, все участники лиги, которые играют товарческие матчи, турниры участвовать в турнирах, все, что тут пройдено, это приобрести набор в магазине. Вот вам надо 200 наборов, а уже их 1400. То есть все ваши участники по несколько их штук забирали. И так далее, и так далее. Все, что вот это закрыто, это все скопом делает вся ваша лига, все ваши 100 человек, как у меня. Дальше, если вы вот так проходите лигу, вы забираете просто жетоны. Эти же жетоны вы собираете, жетоны лиги параллельно тому, что вы получите потом по окончании, по обновлении 30, 40, 50, 60 тысяч жетонов в зависимости от того, какой вы вклад в лигу внесли и сколько вы сделали э, очков активности. Переходим в раздел награды. Раздел награды. Раньше у нас очень было много вопросов, что что считает и так далее. Помощь. Ссылочка в описании есть на официальный сайт, где все это расписано. Если мы проходим квесты, Плюс мы играем в дивизионы, равная игра, ВС атака тренер. Это все влияет на сезон. Это у нас сезон номер 2, 65 уровень нашего абонемента. Абонемент он э, фармит до 50 уровня сегодня очень прикольные награды. Здесь и 1000 самоцветов, есть и маскирана, и 100 самоцветов, 3000 самоцветов, монеты, паки и так дальше. После 50 чистая формальность то вы квесты и дивизионы, вы делаете все для того, чтобы повышать именно сезон, вот этот абонемент. Этот абонемент 60, 65, он влияет и у вас в конце на список лидера, если вы переходите в список лидера, у вас, видите, здесь 60, 658 тысяч, вот как раз 65, это и есть вот этот ваш уровень 65. Какой, если у вас тут будет написано 70 в начале, значит вы на 70. Плюс очки, которые все ваши игроки фармят. Вот так оно считается, если взять в двух словах. Если же на этом сайте посмотреть, который у меня есть в описании, здесь под видео, то вы можете обратить внимание. Вот здесь также написано, завершайте квесты лиги, играйте на турнирах лиги, либо дивизион райвс, чтобы получить сезонные очки и придвинуться в абонементе лиги. Сезонные очки не только помогают вашей лиге приблизиться к входу в высший дивизион и занять высокое место в рейтингах, но и открывают новые награды в абонементе лиги. Ну, в принципе, все то же самое, что я вам рассказал. Здесь, если возле сезона 2 нажать букву «И», тут подробно, в принципе, эта информация в двух словах написана. Если вы нажимаете на три полосочки правее, то вам показаны именно ваши очки активности. И уровень лиги. Уровень лиги 65 этого абонемента. Я нахожусь из 100 игроков на 57 уровне по очкам активности. И справа у меня написано награда сезона. Обновление, которое у нас будет там через 20 с чем-то дней. Если я буду на 57 месте из 100 человек, в лиге будет 100 человек, я получаю 22 тысячи. 381 жетон, который я могу потом в будущем обменять в магазине. Распределение жетонов, если у вас есть 100 участников, таково. То бишь, если вы закрыли абонемент полностью, прошли 100 уровень сезона, то у вас будет 3 миллиона 600. 000 они делятся на всех ваших участников. Кто больше нафармил очков активности, тот получает максимальное количество, кто меньше – минимальное. В принципе, здраво сделано, и я не понимаю только одно, почему целый год или полтора года мы играли за каких-то 5 мифических очков, почему сразу нельзя было это сделать полтора года назад, для меня это реально остается загадкой. Ну и того получаем, что если вы хотите активную лигу, хорошо зарабатывать, очень много фармить, первое, вам надо играть хорошо ВС атаку отыгрывать все матчи. Второе, вам надо фармить очки активности, которые также на этом сайте есть. Все скриншоты, все там показано, все расписано, можете зайти посмотреть. И третье, мне нравится, что все-таки, если человек не активничает, не фармит очки активности то он и меньше получит. То есть, помимо того, что ты э, пытаешься настроить человека на игру, чтобы он отыгрывал, играл, приносил пользу лиги, так еще и игра подначивает и говорит, что смотри, дружок, ты не играешь, ну тогда получи вот по минимальному. Также здесь есть у нас корзиночка, кнопка корзинка. При нажатии на нее мы переходим как раз в магазин и где мы можем эти очки активности менять. Вот у нас на сегодняшний день есть туре, это паки. Тут были маскираны за 10 тысяч, две с половиной тысячи можно сделать обмен кристаллов. Тут маскираны я все забрал. Есть паки, по пакам я проходился в предыдущем видео, можете глянуть. В принципе, если у вас не было туре, либо СЗшника, за 60 тысяч я бы его забрал. Очень достойная карточка, но у меня 105 зимнего ивента туре есть, поэтому я этого пропущу, наверное, футболиста. А так, в принципе, очень достойно сделано, хорошие награды. Вы фармите в абонементе раз, вы фармите очки в конце сезона, вы фармите эти же жетоны лиги во время выполнения квестов. Вы их также фармите, когда вы отыгрываете уже четвертая вкладочка, переходим в турнир. В турнире продолжение этого разговора. За каждую победу там 4000 вы получаете, проиграли, если не ошибаюсь, 2000. То бишь, вы за сезон получаете до обновления. Обновление, как смотреть. Обновление вот здесь, если вы заходите, 25 дней написано. Сезон 2, 25 дней. То есть через 25 дней результат сбрасывается. И вы должны за 25 дней как, как можно выше подняться. Так вот за 25 дней мы фармим в квестах эти жетоны. В турнире за победы и за поражения, и за нищи и так далее жетоны. Это те, которые в магазине мы можем обменять. Помимо этого мы полностью закрываем весь этот абонемент сезона. Тут тоже мы забираем плюшечки. То есть, в принципе, толково сделано. И плюс состязания То есть, в турнире вот вы играете, выбираете соперника. У вас сверху есть такая кнопочка маленькая, невзрачная Список нажимаете. Тут просматриваешь, как вы сыграли прошлые матчи. Можно нажимать просмотр. Можно пойти посмотреть, кто играл, кто как сыграл. Кто не отыграл, кому по сраке надавать. Кого похвалить и так далее. Тут все, также вы можете историю посмотреть, это тоже очень хорошо, потому что в прошлой версии, когда играл турнир, если я не ошибаюсь, нельзя было просматривать предыдущие результаты, нужно было дожидаться, когда отыграет, и потом нажимать. Если я не ошибаюсь, то тут во время даже тура ты можешь просматривать, кто как с кем играл. Вот это чисто уже игровая вкладка турнира, в котором вы играете для того чтобы также повышать свой список лидера и плавно мы переходим к завершающему пункту это список лидеров в котором э, здесь сверху если вы нажимаете легенда и и вы смотрите уже конкретно на каком месте вы находитесь а еще помимо того что мы зарабатываем очки лиги в абонементе плюшки каждый четверг при обновлении лиги вот здесь вы зарабатываете столько да. кристаллов, каждый игрок, на каком месте вы находитесь. И за 4 недели ты получаешь э, столько кристаллов, сколько ты будешь занимать уже тут на легенде, либо на чемпионе. Вот если чемпион, 10 тысяч за первое место. То есть, если ты э, 40 тысяч кристаллов, ты можешь получить за 4 недели, если будешь на первом месте чемпионом. Но я вам скажу, что даже на мировом классе вот, 6 тысяч. То есть, 24 тысячи ты можешь получить спокойно каждый игрок лиги получают эти кристаллы. Это очень крутой подгон. И мы фармим и очки, которые потом можно будет обменять в лиге, и кристаллы каждый четверг. И абонемент закрываем. В принципе, по лиге мне все тут нравится. Есть, можно к чему-то придираться, можно было бы вот эти очки активности, которые отдельно на сайте указаны, это все по этой же ссылке, которая в описании, можете зайти посмотреть, тут квест, сколько матчей, какие рекламы надо смотреть, вот эту всю информацию, если бы они добавили в игру, например, тут отдельным пунктом, где квесты, либо в награды, либо еще куда-то добавили, чтобы мы видели прямо в игре, не переходя на сайт, где что как фармить. Я думаю, в дальнейшем, возможно, они это сделают для удобства, потому что они все понимают, откуда эти же очки активности фармить. И вот, наконец-то, мы созрели и понимаем уже полностью всю историю, где что, откуда и растет. Я надеюсь. Здесь также показано, вы можете увидеть, кто, где, на каком месте находится, где ваши соперники, куда вам двигаться, сколько вы собираете кристаллов каждый четверг. Если вы повышаетесь на легенд на Чемпиона, то все, на Чемпионе у вас уже будет новая цель, уже будут новые кристаллы. В следующий четверг уже надо будет смотреть тут на информацию. Информация, смотрите, следующая. И здесь у нас есть пункт 4. Лиги, занявшие первые три позиции в каждой категории, переходят на категорию выше, а три последние в категорию ниже. По окончании сезона Лиги сохраняют текущее место. И эту всю информацию вы также можете прочитать. То бишь, первые три места поднимаются на чемпиона, последние три места улетают ниже. И таким образом идет постоянная борьба за повышение и понижение. Если вы в середине таблицы, вы просто в этой лиге будете находиться, каждый четверг забирать свои кристаллы. Очень сделано прикольно, интересно. И всем желаю я удачи. Также здесь есть вторая вкладка. Это уже общая вкладка максимальных кабанов. 80... 848 тысяч на первом месте. Чемпион Азия. Про лиги попытался я рассказать максимально все, что знаю. Если где-то я промазал, либо неправильную информацию предоставил, либо где-то что-то, можете поправить меня. Или можете сказать какие-то свои плюшки, которые я не озвучил. Можете написать в комментарии. Что, э, еще, на что нужно еще обратить внимание? Может, у вас есть какая-то лига и у вас есть какой-то опыт. Делитесь опытом, будем двигаться вместе с вами к чемпионству. Всех обнимаю, у кого есть лиги, либо участники других лиг. Э, развивайте свои аккаунты. Если кто-то ищет лигу, либо ваша лига не может где-то подняться, вы ищете сбитый коллектив, присоединяйтесь к нам в Телеграм, ТикТок. Ждем вас и будем вместе становиться чемпионами. Хорошего дня, всех обнял ваш Паблито. А скоро мы будем на чемпионе, будем биться с потужными эмбрионами, будет жопочка у нас гореть, будет палать и свистеть.